1 человек погиб, десятки поваленных деревьев, разбитые машины, поврежденные дома, затопленные дороги. Таковы последствия ливня и ветра, которые обрушились на столицу во вторник вечером. Больше всего от стихии пострадали Рыжкановка и Чеканы. Я живу на 3-м этаже, у меня не упало пол балкона. На улице Думитру Рыжкану погиб прохожий. Он наступил на сорванные ветром электропровода. На место происшествия прибыла бригада скорой помощи. Каких-либо подробностей у медиков узнать не удалось. Da unde este medicul? Da, e persoana decedată deja? Погибшим оказался 43-летний работник предприятия по управлению жилым фондом номер 18, расположенного на Рыжкановке, сообщила полиция. Мужчина возвращался с работы, когда на город обрушился дождь. Стражи порядка ведут расследование инцидента. În timp ce se deplasa spre domiciliu, a călcat în apă, unde erau căzute 2 fire electrice în urma furtunii. Направляясь домой, он наступил на провода, сорванные ураганом, и получил удар током. Тело отправили на судмедэкспертизу, которая установит точную причину смерти. Deja în cadrul unde vor fi dispuse mai multe expertize și a stabili cauza exactă a decesului. Сильный ветер сорвал крышу с многоквартирного дома на улице Андрея Сахарова. Во время бури сорвала крышу соседнего дома, и она упала на наш дом и в наш двор. Человеческих жертв нет, но есть материальный ущерб. Повреждены крыша, балконы. Повреждения получила и квартира Галины Арпентьевой. Ее в этот момент не было дома. Я пришла с работы, мне ребенок говорит: мама, у нас полбалкона нету, и окно в маленькой комнате выбило. У меня как будто бомба упала там. Все разбилось, и ничего, все разбилось на балконе. Мне плохо, у меня стресс. Десятки поваленных деревьев заблокировали движение по улице Димо. Из-за обрывов линии электропередачи несколько улиц погрузились во тьму. Около 6-7 больших деревьев упало точно, а веток. И наш двор завалило, наш дом там чуть-чуть ниже. Вот ищем, как подобраться к нашему дому с другой стороны, потому что там прям деревья на проводах лежат. Да, я сама только что пришла с работы. Я даже не знаю. Ураган был сильный на Рыжкановке, Афганский парк. Я живу там, в том доме, дома все нормально, а вот это страшно. Переулок Флорерий перегородило упавшее дерево. Copacul vă încurcă? Peste tot circulați așa greu? В среду утром на Рыжкановке сотрудники Ассоциации по управлению зеленым хозяйством убрали десятки поваленных деревьев. Есть еще примерно 30 вызовов по разным адресам. Работают 4 бригады по 10 человек. Пока только оттаскиваем в сторону, чтобы могли проехать машины и ходили пешеходы, чтобы не представляли опасности. Аналогичная ситуация была и на Чеканах. На улице Индустриальное дерево упало на грузовик. На улице Марии Драган провалился асфальт и образовалась большая яма. Мужчина, проходящий мимо, пытался обозначить опасное место ветками. Поскользнулся и упал в провал. Ему понадобилась медицинская помощь. Тихо! Эй! Муха! Эй! Жив? Домнули? Муха! Ну, скорую! На место прибыли рабочие Эксдрупа, чтобы устранить проблему. Ливень длился час, улицы столицы затопило, местами вода до бамперов автомобилей. В соцсетях было опубликовано множество видео о ситуации на улицах города. Все? Приехал чувак. Приплыл скорее. Местами ливень сопровождался сильным ветром и градом. На одной из залитых водой столичных улиц очевидец снял 2 мужчин, которые толкали микроавтобус. На записи видно, что уровень воды поднялся выше колес.